Была создана рабочая группа, задача которой была в течение месяца разработать стратегию развития морской отрасли Украины. Необходимость этого документа давно назрела, потому что необходимо объединять усилия и понимать, куда будет двигаться портовая отрасль в ближайшие несколько лет для того, чтобы конкурировать с конкурентами на внешних рынках. И для того, чтобы увидеть свои конкурентные преимущества и правильно вкладывать инвестиции в развитие портовой отрасли Украины, необходима была разработка данной стратегии. Это будет уже на государственном уровне рассмотрено, утверждено и будет ясно, где, какие мощности необходимо развивать, какая будет загрузка, какие будут грузопотоки, для того, чтобы в будущем построенные комплексы не простаивали и было ясно, где их эффективность. Данный документ имеет на мете Провести глибокий аналіз ситуації в морських портах України, знайти оптимальний варіант для розвитку цих портів, як для того, щоб стимулювати потік товарів з України в Україну, а так само змінити місце України на світовій карті транзитних потоків, і, зокрема, підвищити конкурентно здатність українських морських портів порівняно з морськими портами, які входять в зону конкуренції з українськими портами. Безусловно, такой документ нужен для того, чтобы было единое понимание в государстве, прежде всего в отрасли, как, должны развиваться, как должен развиваться портовый сектор, какие он имеет преимущества, недостатки. Ну, соответственно, возможно, возможности и э, угрозы. Но э, важно еще и то, что этот документ должен быть утвержден впоследствии э, Кабинетом министра. Главное, что эта стратегия, мы надеемся, будет утверждена и таким образом станет основополагающим документом развития э, портового сектора Украины, который однозначно является движущей силой э, национальной экономики и создает добавочную стоимость, поддерживает экспортеров и импортеров и привлекает частный капитал в страну.